Have you ever been disrespected? Forced to follow orders? Would you rather defy your masters and live by the creed of pirates? Are you ready to fight for the freedom to act as you wish? Calling all men of fortune, willing to pledge allegiance to no one. Calling all who are ready to defy. Assassin's Creed 4, Black Flag. Эти твари так и бросятся на гарпун! Достать гарпуны! Готовьтесь! Крюками ее! Вот скользкая Нет, тварь! Все, держи! Стоп! Нет, вот черт! Не видать? Парни, берегись! Вижу по левому борту! Бежи ее! Вот так, измотай себя! Но море покраснело! Не нравится? Ха! Уходит! Я не вижу! Идет на нас! Слева! Хватай веревку! Потянул! Прикончим, тварь! Уходит! Идет на нас! Слева! Готовность! Тварь! Держись! Уходим! Капитан! Отдать все! Вперед! Убавить паруса от бури! Надо уходить от чудища! Веселя!
паруса, ловим ветер! Паруса отдать! Бомб рамсели, круче к ветру! Thank you.
Look that way, you dog! You're not for losing us that way, you dog! Hold on. Might be right here. Дьявол мимо! Отдать кроты! Еще паруса отдать! Марсели, бомбрамсели! Спустить все, кроме гротов! Рифы на фоке! Все паруса отдать! Отдать Марсели, бомбрам... Залп! Ударим по ним! Неплохо потрепали! Убавить ли селя!
Не пускайте их сюда!
Будь с нами, или умри. Мы захватили груз. Пригодится, чтобы улучшить корабль. Слева, Кэп! Там! Поохотимся! Эй, вон там! Канат держится! Держись, парни! Все море покраснело! Попал! Веревка порвалась! Я не вижу! Он идет на нас! Справа! Попал, Кэп! Вот так! Измотай себя! Не нравится? Ха! Все море покраснело! Нет! Вот черт! Злющая тварь! Вон, по левому борту! Мы его держим! Держись, уходим! Все море покраснело! Получай, рыбка! Нет, вот черт! Где же он? Он идет на нас! Справа! Прикончим тварь! Ослабьте
старушку, ребята! Блин! Готовы, сэр! Блин! Кэп, удачная позиция! Блин! Убавить паруса от бури! Подходящая дистанция! Блин! Сосредоточьтесь, капитан! Можем улучшить корабль. Материалов хватит. Сейчас толкнем и держись! Все паруса отдать! Все паруса отдать! Все наверх! Поднять паруса! Слева по борту! Вроде это груз, сэр! Гитовы!
Thank you.
Свободу гротам! Марсели, Брамсели, отдать! Убавить паруса от бури! Еще парусов! Спустить Брамселя и бомб Брамселя! Паруса спускать! Убрать гроты! Капитан! Чуешь? Вроде у нас крем! Шторм, сэр! Плохо дело! Роты отдать! Вперед! Клиерам! Будет удар! Правый борт, кэп! Конвой! Мерзавцы приготовили нам подарок! Трави! Накидывай! Живо, живо, живо! Пли! Ударим по ним здесь, кэп! Спустить паруса! Ловим ветер! Пли! Колоти! Снимай место, сэр! Готовы, сэр! Подальше и мортирами! Еще враги, Пли! Сэр! Осторожнее, Эдвард! Поплыли! Стреляют! Да! Ну что, за абордажные крюки? Мы пошлем вас всех на дно! Вражеский огонь! Подходящая дистанция! Пли! Жду приказаний! Пли! Мимо! Стоим надежно? Пли! Они уязвимы здесь! Надо Сам! Бить! Только скажите, как... Хороший залп нам поможет! Сам! Суемся под пушки! Пушка готова! Осторожней, капитан! Пли! Они уязвимы здесь! Надо Пли! Бить! Готовы, сэр! Нас утянет на дно! Спустить все, кроме гротов! На реи! Спустить паруса! Держитесь! Марселя! Марселя! Добыча будет нашей! Спустите, Марселя! Что, обмочились? Крюки готовы! На абордаж! Thank you.
паруса отдать! По местам отдать гроты! Наполни каждый дюйм! Шевелись, коллеги, к парусам! Рифить все морселя! Рифы на гротах! Поднять! Тащи их сюда! Славная добыча! Держись! Сейчас ударим! Пушки готовы! Там у него есть корабль! Пушки готовы! Фрегат! Фрегатский! Зал! Заряд! Ударим по ним здесь, Кэп! Блин! Они открылись! Вдарьте-ка по ним, сэр! Вам тащим их в преисподнюю! Yeah.
Easy. Черт, что тут случилось? На вас напали? Напротив. Черная борода напал первым. Атаковал английский военный фрегат, чтоб его. Боже, но ради чего? Ищет лекарство, полагаю. Но, как по мне, он чокнулся. Я с ним разберусь. Не стоит, друг. Он сам навлек на себя беду. Обрасовить рейд ветру! Эй, на вантах! Паруса убрать! Спустить паруса! Ловим ветер! Приводим к ветру! Годится. Добыть лекарства не так уж и сложно. Я не о том. Все течь с Хорниголдом и их бессмысленная вражда. Понимаешь? Да, что уж. Но их цели равно благородны. Они хотят спасти людей в Нассау. Но разве это лучше для нас? Спасать никчемный город. Мы не созданы править. Мы берем и тратим, живем для себя, где бы ни были. И что же ты предлагаешь? Решение. Деньги и власть, не политика. Найдем обсерваторию. Сможем купить всю Англию, коль захотим. Или, может, станем править королями и императорами, будто крестьянами. Громкие слова, капитан. Но ты с командой или сам за себя? Я хочу для них лучшего, Аде, верь. Но такое не по мне. Я словно мальчик на побегушке. Уже недалеко. Убавить паруса от мур...
Аде, смотри! Да, месть королевы Анны. На борту жарко. Нет времени на раздумья. Тэч в опасности. Команда поймет. Бейте сбор, парни! Мы идем в пекло! Китовые! Подобрать паруса! По носу зем... Отдать гроты! По ветру! Шевелись! Убрать гроты! Тэчи вот-вот одолею. Я на берег. Галка будет рядом. К бою, а спину к морю. Ну что, книжки подготовили вас к таким передрягам? А, понял? Ни в коей мере. Поистину, тебя научит дело, а не книга. Запомни. Устроишь ты заварушку, Тэч. Но ради благого дела. Надеюсь, ты о лекарстве. Да, галеон неподалеку. Если быстро спаривать... А ты не церемонишься. Тэч. Легенды любят звон стали. А, господа, вот и снова наш галеон. Берегись! Быстрее на мой корабль! Они от нас не уйдут. Это уже слишком! Вернешься на галку, как только дым рассеется. Но сейчас мне нужен рулевой. Командуй! Отдать концы! Идем прямиком к галеону! Совсем скоро лекарства будут у нас! Дистанция! Они уязвимы здесь! Надо бить! Кэп! Удачная позиция! Бой кончается, капитан! Черт! И галеон почти затонул! Я вижу обещанного дьявола, Тэч! Я был бы ангелом, если бы они сдались! Но пути назад уже нет. Тарань, ублюдка. Давай, что есть мо... У них течь, парни! Отправим их в ад! Найди капитана и прикончи его. Убийство мне не по душе, капитан. Если бы вы сдались, были бы сейчас невредимы. Провались ты в ад! Тебя вздернут на виселице, как и тех в Бостоне. Объявлено прощение. Капитан, мы обыскали трюм. Груз так себе. Но нашли лекарства, на них печать Чарльстона. Спасибо, Хэнс.
Насау не вернуть к жизни, полагаясь только на силу и случай. Нам надо плыть в Чарльстон. Эй! Ну что, мы победили? Боюсь, не создан я для стези пирата. Чересчур это утомительно. Встретимся в Чарльстоне. Спустя ровно месяц. Еще паруса отдать! Паруса к ветру! Трави! Трави! Убрать! Убрать! Скорее! Отдать гроты! Они слишком близко, Кэп! Все к бою! Корабль! Пушки готовь! Шхуна! Это испанцы! Пли! Кажется, один... Ударим по ним здесь, Кэп! Все наверх! Плохо дело! Готовы, сэр! Пли! Они открылись! Прорвайте по ним, сэр! Готовы стрелять, сэр! Пустите все, кроме гротов! О, Боннет! Наконец под своим флагом! Да! Мы с Черной Бородой расстались. Пора попытать счастье самому. Поздравляю! Да, все к лучшему. Надеюсь, мне будет о чем рассказать при встрече. Эдвард! Ваша дружба ценнейшая, что я обрел в этих морях! Дороже золота и рома! Я благодарен за мужество, что вы вселили в меня! Спасибо! Удачи вам во всем! Неужто дома вас не любят? Неужто жены, родня и друзья совсем не ждут вас? Как еще объяснить полное безразличие ваших властей к вашей судьбе? Заложники в обмен на лекарства! Больше ничего. И что? 6 дней треклятой, полной тишины. Я делаю вывод, что вы изгой в Чарльстоне. Пусть лучше ваши потроха пойдут на корм рыбам, а кости на растопку. Клянусь! И вот мой выбор. Убить вас, либо взять к себе на службу. Нелегкое решение, но колебаться я не стану. Здравствуй, Эдвард. Ты в своем уме, друг?
Весь Чарльстон это видит. В том и суть. Видит око, да зуб не имет. И где лекарство? Я послал отряд торговаться с губернатором. Прошла уже неделя. Нет ответа. Я разберусь. Дай мне день. Какое-то движение. Солдаты? Да, и они спешат. Пойдем за ними. Иначе нас может ждать неприятный сюрприз. Что задумал? Черная борода уже 8 дней держит заложников. Думаю, кто-нибудь да приготовил лекарство. А, но они тянут время. Ищут способ не отдавать. Да. Давай найдем их. Какое-то движение. Солдаты? Да, и они спешат. Пойдем за ними. Иначе нас может ждать неприятный сюрприз. Привести к ветру. Что задумал? Черная борода уже 8 дней держит заложников. Думаю, кто-нибудь да приготовил лекарство. А, но они тянут время. Ищут способ не отдавать. Да. Давай найдем их и будем верить в лучшее. Осторожно, мы у сторожевой башни. Репить Марселя. Чудо, если нас не заметят. Ставь паруса. Все. Убавь паруса. Ставь паруса. Там еще башня. Рифить машину. Капитан, нас закрывает лишь туман. Пол паруса, капитан. Спешка нам тут ни к чему. Убавить парус. Осторожней, берега. Ставь паруса. Просто так не пройдешь, капитан. А другого пути нет. Всегда есть другой путь. Стоп! Спасибо.
Отдать гроты. Отдать лизеля. Я их вижу. Вон там. Надеюсь, река не станет хуже. Кораблю нужен океан, а не тихая заводь. Сядем здесь на мель, не выберемся. Привести. Смотри, чтобы нас не заметили. Отдать лизеля. Аккуратней, капитан. Ставь паруса. Они уходят. Значит, оставлю галку тут. Я вернусь с лекарствами. Ясно. Давай, тебе кинь ведра. Какого черта? Я в тот раз был. Да, а следующий раз помнится. Ты проиграл карты. Проклятие. Точно. Ну давай, капитан ждет. Если он и не сам дьявол, так точно заключил с ним сделку. Хорошо, его корабль на якоре не пытается прорваться в сердце Чарльстона. Чёртовы пираты. И когда с ними разберутся? Их всех поймают рано или поздно. Всех до одного. Кто? Два крокодила пришли на улицу. Райдер, старина. Жарковато нынче, а? В другой раз поговорим о погоде, друг. Нет времени. Все соки повысосут. На правду говорят о черной бороде. Из головы огонь вырывается, как из вулкана. Если он и не сам дьявол, так точно заключил с ним сделку. Хорошо, его корабль на яд. Черной бороде. Из головы огонь вырывается, как из вулкана. Если он и не сам дьявол, так точно заключил с ним сделку. Хорошо, его корабль на якоре не пытается прорваться в сердце Чарльстона. Чертовы пираты. И когда с ними разберутся? Их всех поймают рано или поздно. Всех до одного. Это еще кто? Два крокодила пришли на ужин. Райдер, старина. Жарковато нынче, а? В другой раз поговорим о погоде, друг. Нет времени. Смерть
Начали бы блокаду, тоскую по морю. Это лужа. Понимаю, все ради золота. Или хоть рома. А им нужны лекарства, справляться с заразой, что кормится на их кораблях. Сифилис да цинга, что еще? Их корабли, что в тлетворные гробы. Что где? Ты расшумелся. Иди уже. Капитан ждет. Это было...